Моя тренировка сегодня была, первое занятие был турник, потом была скакалка с мячиком на координацию и приседания. 4 у меня упражнения, 4 подхода. Не насилуюсь, а там 8 раз каждое на турнике, 100 раз скакалки, 30 раз приседаний, 100 раз мячика. Это пока. Потом мы еще добавим грушу. Грушу набить надо песочком. Уже как неделю ее надо набить, она все не набивается. Боксерские перчатки у меня есть. Удары по груше тоже очень хорошо изнуряют, так тренируют тело. Хорошо ты потеешь. Вообще, ну, я не думал, можно прям удовольствие получать, когда ты бьешь по груше.